Ну что, друзья, начал распахивать другой участочек. Там еще ни разу не пахалось тоже. Там были заросли травы, по осени расчистил. И у меня, короче, на мотоблоке порвало ограничитель глубины вспашки. Вот трещина. Здесь он уже был проварен бывшими хозяевами. Вот она, трещина пошла тоже. Я его маленько сейчас подправил, будем заваривать. Хотел новый купить, но решил, что пусть пока будет этот. Новый успею всегда купить. Попробую еще этот проварить, какое-то время прослужит. Ну что, приступаем.
Сварщик из меня не очень хороший, поэтому за швы не ругайте. Но вот как-то так. Думаю, какое-то время еще послужит. Ну, в общем, я решил, раз уж взялся за сварку, то что бы не сварить бампер для мотоблока. Ну, в общем, вот сварил вот так. Сейчас зачищу, покрашу краской и поставлю на свое место. Результат покажу в конце. И, собственно, вот результат итоговый. Бампер на месте. Ограничитель на месте. Короче, теперь все это выглядит как-то так. Ну что, всем пока, до новых встреч.